ваш смех, выкидыш похоти, как брошенная перчатка, наводит на меня адреналиновую дрожь. Так слушайте, как в моем сумасшедшем хохоте гремит брусчатка, обжигая осторожную поступь ваших подошв. Все можете. Владимир Владимирович, аминь. Это я Маяковского молитву. Все понятно, спасибо. Продолжаем. Я клоун. Мне развлекать вас нужно. Покажу-ка я вам петуха. А ну-ка давайте-ка дружно, все вместе, ха-ха-ха-ха. Эй, посмотрите, какой смешной, скачет точно блоха. А ну-ка давайте-ка с этой, с душой, все вместе, ха-ха-ха-ха. Смотрите, смотрите, там нищий сдох, а там обманули лоха. А на небе живет седовласый бог, все вместе, ха-ха-ха-ха. А сколько нелепых сердечных касаний в сердце смешного стиха. Что делать дальше, вы знаете сами. Смейтесь, ха-ха-ха-ха. Нынче дешево цените шлюху, даешь подорожание, и летит над миром знакомое слуху невыносимое ржание. Нынче вообще, черти что повелось, собака загрызла монаха. Хорошо, что не он ее. Стройся, готовь, все вместе. Ах-ха-ха-ха-ха-ха. Эй, дурачье, смотрите, что за пень? Правильно, плохо. А у палача колпак на бекрень. Ахаха, ахаха, ахаха. Ладно, что-то, по-моему, я перегнул все. Ну да, договорились. В общем, все ясно, но я никак не пойму, кто же он. Кто он, зазывающий в хищную тьму сладкоголосый клоун. Все.